2004 года. Кругом цветет сирень. Запах стоит ребзя просто обалденный. Вон там за домом тоже сирень есть. Кругом сирень, ребята. И тут вот сплошной ряд сирени. Запах обалденный. Металл потихонечку копится. Я в начале апреля на металлокоп выходил. Думал, через неделю опять выйду, но задергался по своим делам. Между тем приехала бригада черных копателей. По-моему, те самые, которые зимой были. И все вот здесь вот почистили. Здесь почистили и пошли вон туда, в деревню. Ну тут я с огорода смотрел, они не так много выкопали. Где-то, может быть, 15 килограмм, максимум 20. Это 300-400 рублей. По деревне там они явно в несколько раз больше выкопали. Но по деревне я и не собирался копать. Я не такой наглый, как они. А здесь вот, ну ладно, 300-400 рублей я им отдал, заплатил за то, чтобы с ними не связываться. Это не потому, Ревзи, что я зассал с ними подраться. Подрался я бы с ними, наверное, даже с удовольствием. Я зассал, но не зассал, я опасаюсь последствий. Ну, допустим, побью я их. Не то, чтобы они в милицию подадут заяву, хотя такое тоже очень даже вероятно и скорее всего. Так они же потом придут, будут дом поджигать, окна убивать, потом придется их вообще глушить. Ну, короче, это урон будет не на 300-400 рублей, поэтому пусть свои 300-400 возьмут и больше тут не появляются. Да, я за ними проверил, ямок оставили они много, и ямки за собой не закапывали, поэтому я их называю черные копатели. А еще потому, что они по деревне шляются. Они не имеют права по чужим участкам шляться, они тут вовсю шлялись. Вот тут часа два побродили по полю, по посадке, и вон туда упилили, в деревню. Сволочье. Так. Ну, они там вон один трос оставили. Я его, наверное, сейчас подберу. Они его не взяли, наверное, потому что он и в машину проблематично было его засунуть. Я его сейчас сюда приволоку и потом болгарочкой попилю. Хоть какая-то польза от них будет. Все, включусь позднее. Вот, ребята, тут они трос выкопали и оставили. Я за ними немножко придавил. Ногами вот так эти ямки прикопал, чтобы скотина ноги не ломала. А то тут скотина пасется. Но все равно кое-какие ямы остались. Вот тут они в основном копали. Ладно, трос я заберу. И сегодня, наверное, больше копать не буду, ходить. На следующей неделе с металлоискателем попружусь, и время будет. Ну что, комрады, решил я все-таки сегодня немножко покопать, потому что, похоже, дождь намечается. Вот тут я в прошлый раз остановился. О, крышку нашел. Крышку нашел. Так. Тут, конечно, уже черные копатели ходили, но второй раз не мешает пробежаться. Мало ли они могли тут пропустить. Вот они копали, видите, вот. Сволочи. Даже не закапывают за собой ямки.
Ладно, я включусь, когда что-нибудь обнаружу. Так, вот тут вот этот такой вот уголок торчит. Не знаю, стоит ее вообще выкапывать или оставить. И вон в тех кустах куча ямок было не закопанных. Я их немножко прикопал по мере возможности. Ну, ногами, сапогами. Сейчас вот здесь вот пробегу по этим кустам, обратно к сараю и все, и домой. Так, камрады, вот тут вот хороший сигнал. Довольно большой. Так, вот такая вот фигня. Это лопата, ребята. Это опять лопата. Это опять лопата. Тут какой-то продолговатый предмет лежит. Нет, камрады, это обычное ведро. Ничего особенного. Обычное ведро. Ямку я закопал, смотрите. Вот, ничего здесь не осталось. Так, ну здесь, ребята, такая тонкая жесть и проволока. Больше ничего нету. Вот она жесть, да, вот она жесть. Жесть, я сомневаюсь, что будут по хорошей цене брать. Тут вообще ничего нету. Тут сирень. Тут вот цветочки такие весенние растут. О! Еще смородинка, что ли? Нет, крыжовник. Крыжовник разросся. О, какое красивое растение. Так, и вот тут еще одна кучка мусора за моим забором. Так, вот я вижу проволоку. А под ней еще что-то есть. Так, ребзя. Кажись, я откопал что-то ценное. О, тяжелый кусок металла. Оп. Такая вот панелька хорошая, железная, тяжелая. Зачет. Зачет, ребзя.